Всем здорово, вы на канале Арбуз, и мы будем играть в игру под названием Метель. С первой главы, конечно. Пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель. Я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Мне не интересна эта история. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. Так. Мы именно в клеточке. Нужно выбираться отсюда. Да, согласен с ним. Выбираться надо отсюда. Вот этого бешеного маньяка. Бешеный маньяк, я тебя не боюсь. Так, подсказочку, а то я не знаю, где тут молоток. Понятно. Мы, ребята, все-таки сбежим от этого бешеного маньяка. Не пофиг, что он посадил здесь. Кто это там шумит? Да, это я здесь шумлю, но я не скажу, кто. Так, и возвращаемся. Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Бла-бла-бла. Ладно, так. А? Так, погоди-ка. Здорово, мистер маньячик бешеный. Что? Что-то здесь не так. Там не пофиг, что-то на концентр. Видимо, показалось. Да, показалось тебе. Так. Подсказочка. Так, а я знаю, как где, чтобы... ты чё виснешь? И еще раз. Так. Подсказочка. Черт, что это за шум? Бла-бла-бла. Мало что там за шум, маньяк. Заткнись, падла вонючая. Отключаем. Сидим как мышка в клетке. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Да, тебе показалось, бешеный маньяк. Кто играл в игру Метель, то пишите комментарии. Пишите в комментариях, кто играл в эту игру. Но я ее в первый раз играю. Спросите, наверное, откуда я взял маску кролика. И костюм доктора. Перед снятием прохождения игры я решил сразу поучить эту маску кролика и вот этот костюм доктора. Маска кролика в главе Алан, костюм этого доктора в третьей главе Южин. Так, Кирочка. Подсказочка. Какого черта? Да, тебе... Да, маньяк, какого черта? У тебя черт завелся в башке. В мозгах, точнее. Так. Еще немного, и мы сбежим от этого маньяка бешеного. Тут уже его считают бешеным, пишите в комментариях.
или ставьте лайк. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что там, у него мыши грызаться там? Видимо, показалось. Да, показалось ему, конечно. Так, а что там он? И рычажок, конечно, он нам оставил. Так. А, вот это дверь. Вот здесь это... А, вот это дверной засов. Ой. Твою же мать! Кто это там шумит? Это твое проклятие, маньяк. Давай быстрее. Что такое медленный? А ну живо, открывай дверь. Не открою, бешеный маньяк. Опа, выбивай дверь. Так. Я там... Ага! Где ты, черт возьми? Исчез, конечно, маньяк. Так, я просто... А почему вам давайте отсюда? Вот здесь я и забрал эту маску кролика, ребята, если что. Так, а самому убегаем. Маньяк уже остановился, не тоже. Так, давай. Так, всем пока, ребята. Спасибо за просмотр. За просмотр, точнее.